Привет, друзья! Сегодня хочу с вами поделиться одним способом определения неисправности роликов или ремня. И метод этот до ужаса простой. Вы сможете им воспользоваться в любых домашних условиях. Приходилось ли вам смотреть и видеть, что в одном месте блоке находится ролики натяжения ремня привода агрегатов или там генератора, что там другое. И плюс еще рядом находится, хоть и под крышкой закрытый, но ролик ремня ГРМ. И что-то там свистит, ширкает, непонятное. И хотелось бы заранее определить все-таки, что это. Ремень, ролик, или все-таки это в системе ГРМ там что-то вышло из строя. Так вот, есть довольно-таки простой способ определения хотя бы локально неисправности. То есть это ролики ремня привода агрегатов или генератора, или это все-таки там где-то в ГРМ это все дело свистит. Есть такой способ, сейчас я вам о нем расскажу. Так, вот у нас есть автомобиль. Вы слышите, как свистит ролик, и непонятно какой. Что можно сделать, чтобы определить? Вот он где-то там, внутри, не видно его. Да, и какой ролик менять? Ремня ГРМ или ремня привода агрегатов. Берем простую воду и льем на ремень. Если ролик перестанет шуметь, значит это ремень или ролик привода агрегатов. Тишина. Вот мы и определили, что нам надо менять. Какой ролик. Ну вот, теперь вы видите, как просто и легко можно определять неисправности вот такого рода. Подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки. Удачи! Будем еще что-нибудь вам полезное, коротенько рассказывать. Пока. Этот ролик снят при поддержке автосервиса Refit Motors. Поддержи канал, поставь лайк и обязательно подпишись.